лет галерея работает здесь, галерея витальная. Может быть живое общение с художником и между вами. Потому что художник это практически проводник нашей интеллектуальной духовности, как и музыка. И то, что он желает нам передать, или с нами говорит через картины, через свое творчество. Так его работы были на шестой международной выставке, это в Штатах, это в Нью-Йорке, потом они были во Франции, они были в Италии, потом они были в Греции и еще в других городах, и там же и в Германии. Поэтому я полагаю, что художник, который имеет своеобразные свойства показать нестандартный стиль. Великое кухание, великое кухание до дома. Это было оценено, конечно, за рубежом. Вот, например, есть еще такой проект у меня, как династия, вот как Лопуховы, как Знаба, как было представление как догони, И я думаю, что вы можете также продолжить эту династию как художник, потому что у вас трое детей, и все дети пошли по стопам Василия Великого. У него преподает в университете во Львове сын старший, младший, средний сын, он прекрасно работает по и, конечно, Дочка. его, его династию, уже как дочь младшая, она унаследовала его почерк. Может быть, она и свое внесет, но что-то много обложило ее, конечно, и что не происходило в стране, но по-любому Рид Нахада, этот же на где бы мы ни были, в бы стране мы ни, ни находились, по-любому есть отчий дом, есть родной дом, где, когда нам очень тяжело, мы быстро возвращаемся куда? -то. Куда? в дом, к маме, к родным. И эти силы, откуда мы черпим, конечно, только из этих джерел. Он работает и в сфере абстракция. Это тоже у него своеобразный мир, он видит по-своему. Белый ангел с крыльями ночи, утром встает под городом сна. Я окна, кричу, что есть мочи, но и постась не слышит меня. Окна задраены, стар не забиты. То, что на улице живет автономно. И аромат отцветающей а вишни штормом прибитый вздыхает томно. Мне бы подняться, раскрыть свои крылья цвета полярного сияния и озарить весь мир как той вишней дозой любви и обаяния. Ну, стихотворение большое. С его творчицей я познакомилась в середине 90-х годов. Первый раз за все Якась енергетична, сонячна, жива картина і «Львівський дворик. Пройшов деякий, деякий час. А, там мене на народження, і тут мені чоловік дарує цю картину. Вона не тільки надихає, вона настільки енергетична, що вона навіть лікує. Тому я кажу, це чарівні картини. І я вважаю Ви казали, що вона А Василь діти цю картину передає. до э, военной господи Как вам Да, поэтому я полагаю, что это очень хороший подарок художника да. и Андрея, потому что сейчас наше время нужно лечить. И может быть, и да, да. Разобрать вы, разобрать. Вы, вы говорите, да. что вы, лечащие ваши работы, ну. я думаю, что может быть раненый наш военный, который да, защищает нашу Родину. который находится, может быть, просто лежит и смотрит, будет смотреть на эту картину, и у него будут силы, и он поднимется. Поэтому это действительно может быть ваше наткнение, да. и до живое выкновение будет ваше начинать. Знаете, на чем мы здесь шли с Василенным Диндеком? -дин -дин. На тому, що він страшенно любить Україну, любить так, як я. Те, що він так її хоче прославляти, те, що він нічого не цурається, нічого сільського, нічого бідного, нічого з того, щоб всі ми пішли з цієї землі. І на цьому ми настільки рідні з ним, що у нас вже було чотири разом виставки так, під час майдану. А він стоїть на цих холодних ціх і малює Хворий, так сильно захворів. Його там люди допомагають. Валявся в тих лікарнях і вернувся, і знову малює. Я є президентом благодійної організації Спілки офіцерів України і головної ради офіцерів України. Меморіал 2000 нами створена і затверджена в шостому місяці цього року програма, яка має назву і зміст про підняття патріотичного духу населення і. Виховання патріотичного духу мови. Значить, е картини, творчість, освіта і художня освіта це не що інше, як найголовніший інструмент і сама головна зброя виховання цього патріотичного духу. Мені здається, якби це цих схід не було, ми як на полі. В полі збираємо квіти, всі йдуть, і всі усміхаються сонце, і ми йдемо так от за тою хатою, за тою хатою поле. И знаете, каждый находит эту квитку. я нашел шпильку. И она шла на день вешиванок на Андреевском. Боже, я дивлюсь, как... Боже, я, я, я как, на квитку. Я нашел эту клетку. И, и, мне кажется, что на поле вырастут квиты, даже в степь. И кто говорит, Донецкая степь, где сейчас наши воины. И там прорастут эти квиты. Культура это как раз то, что может объединить людей, может Немножечко сгладить углы в общении, то, что немножечко может э, придать общение в другом ракурсе, не, не только в плане военных каких-то инициатив.